Двухмодульная баня 5×4. Вырезали в готовом виде. Монтируется терраса. Такая входная группа. Панорамные окна. Так, это у нас комната отдыха. Уже тепло, работает один конвектор. Это у нас, это мойка. И здесь пищевой портал топится отсюда. И сама парная. Наша печка рада. Боковое освещение. Г-образный фанлок. В общем, заказывайте дома в бане компании Фанильстрой.